Оп. Нога левая назад. Левая рука прижимается локтем к телу. Голова поворачивается в эту сторону. И как можно выше поднимается рука. Вот этот момент очень важен. И теперь ими тонками движение. Если движение правильно, то даже само освобождение приводит к перелому. Давайте еще так. передним движением. Это не прием мы все делаем. Мы делаем только с вами. То есть я хочу э, еще раз уточнить. Нуки, то есть выхватывание веща, нуки. Или нуки вазы, как освобождение Это не прием, это не ценная техника самообороны. Это элемент приема. Это как подготовительное упражнение, на котором построено много приемов. Нет приема. Если вы, человек вас за руки, вы освободились, что будет дальше? Все равно будет боль. То есть, конечно, он будет переходить на какие-то технические действия, какие-то приемы. Но тем не менее, то есть, знать их нужно, потому что в ситуации бывает, что нужно освободить руку для удара или что-то сделать. То есть, это вспомогательные элементы для того, чтобы из них потом выходить на приемы. Понятно? Сейчас в коридоре, пожалуйста.